Проект «Инта за чистые берега» предполагает организацию сбора мусора и облагораживания территорий по береговой линии реки Большая Инта. Город располагается вблизи реки. На берегах люди отдыхают, ловят рыбу, катаются на лодках и оставляют за собой мусор. В результате источником загрязнения рек становятся бытовые отходы, пластиковые бутылки, пакеты, упаковки от продуктов. Эти предметы не разлагаются, переносятся ветром по территории и попадают в воду. На первый взгляд может показаться, что основным источником загрязнения являются промышленные отходы, но доказано, что бытовых отходов больше. Они несут наибольшую опасность и медленно губят все живое. Поэтому наша акция «Инта за чистые берега» так важна.